нашей матушкой зимой. Каждый год числа сего, как гласит указник, будь то город, таль село, выходи на праздник. Непременно все должны быть на проводах зимы. Всех на праздник наш морозный приглашаем от души. Предлагаем вам серьезно, смейся, радуйся, пляши. У леса на опушке жила зима в избушке. Она снежки солила в березовой кадушке. Она сучила пряжу, она ткала холсты, ковала ледяные, да над реками мосты. И давайте вместе. Веселое гуляние! Веселись, честной народ! Праздник! Праздник всех нас ждет! Кто не знает, сообщай! Масленицу мы встречаем! Масленицу раздольно! Приглашаем всех на гуляние вольное! Масленица блиноеда накормила до обеда! Масленицу мы встречаем! Зимушку же провожаем! А весну красну ко двору зазываем. Ой, мы людей на масленицу пригласили, а представиться забыли. Да это не беда, зовут нас просто. Это Антошки, а это Димошки. Ну а мы матрешки, а это наша масленица. Честной народ, с масленицей вас! Здравствуйте, мои скоморошки! Ребята, вы-то поздоровались с нашими гостями? Да! А гости с вами поздоровались? Нет! Как же так? Нужно это исправлять. Честной народ, здравствуйте вам! Здравствуйте! Нет, как-то тихо отвечают. Громче! Здравствуйте! А теперь мы поздороваемся с вами ладошками, хлопаем в ладошки и кричим «Здравствуйте!» «Здравствуйте!»
Грустно мне одной, с кем бы подружиться.
ведь моей подружке нечисть до зверушки. Дорогие друзья, давайте немножечко с вами потанцуем. Thank you.
нас метель добрая, хорошая. Смотрите, сейчас мы все... Ребята, дальше ко мне подойдите сюда. Сейчас мы все будем пробегать над метелью и стараться в нее не попасть. Хорошо? Но только все встаем аккуратненько, все вместе, никого не сшибаем. Все выстраиваемся. Не стесняйтесь, подходите. А наши скоморохи покажут, как это делать. Бегай!
вдруг, ну и растерялась. А ты ж зелененька такая, тоже вся красива. Вся весна прямо из себя, вот уж право диво. Неужели ваша весна так же сказочно красива? А ты оставайся на наше масленичное гулянье, сама увидишь. Что ж, немного погощу. Праздник ваш я посмотрю, но если он мне придется не по вкусу, в холодный камень закую. Ох, ну что, ребятушки, порадуем хозяек Медной горы песнями да плясками, играми да шутками да прибаутками. Ой, ребята, я знаю, как можно нам задобрить хозяйку Медной горы. Я предлагаю станцевать любимый танец бабушки Яги. Скоморохи, друзья мои, выходите вперед. А вы повторяйте за нами. Ребята, повторяйте за скоморохами. Участнику, поклонюсь ему и передам платочек. Следующий делает то же самое. И когда музыка остановится, тот и будет главным масленичным генералом. Ну что ж, готовы? Готовы, я не слышу. И мы готовы. Все идем по кругу. Thank you.
медной горы. Не надо, он мой друг. Выберу кого-нибудь другого. В другом конкурсе будет моим Данилой мастером. Хорошо. А смотрите-то, хозяйка нашей медной горы повеселела, подобрела. Ну что, нравится тебе наше гулянье? Да. Девчоночка смуганка, мне бы хоть разок, всего лишь на чуток, магицу на хуторок, хутор-хуторянка, девчоночка смуглянка, мне бы хоть разок, всего лишь на чуток, мою весну на хуторок, медом дышит лунная ночь. Домой. И так хочется снова сорваться прочь в сиреневый рассадок, чтобы кругом опять голова и слова, как хмельное вино, чтоб ночь была, не расти трава, любишь, кудишь, все равно. Девчоночка смуглянка, мне бы хоть разок, всего лишь на чуток, мою весну на хуторок. Хуторянка, девчоночка смуглянка, мне бы хоть разок, всего лишь на чуток, мою весну на хуторок. Давайте веселее, веселее! Еще раз все вместе. Уа-уа, хутор-хуторянка, девчоночка смуглянка, мне бы хоть разок, всего лишь на чуток, мою весну на хуторок. Хутор-хуторянка, девчоночка смуглянка, мне бы хоть разок, всего лишь на чуток, мою весну на хуторок. Мне бы хоть разок, всего лишь на чуток, мою весну на хуторок. Браво! Аплодисменты! Ребята, а какая самая главная зимняя забава? Снежки играть! Все верно! Но у нас снежки не простые, а большие! Ребята, нам с вами нужно будет, чтобы наши снежки не упали на землю, иначе они растают или взорвутся. Ну что ж, скоморохи, начинаем игру потешную. Ловите, ловите. Зима, холода, одинокие дома. Thank you.
за ваше умение, за ваше старание вы домой принесете большой, огромный белый приз. Да, никогда у вас такого приза не было еще. Хозяйка Медной горы, нравится тебе наше гуляние? Сейчас я хочу провести конкурс. Где-то здесь по парку я растеряла своих змеек. Вон, я смотрю, они висят такие зелененькие, ленточки. Вот кто больше всех их соберет, тот и выиграл. Начинаем. Да, будет моим Данилой Мастером. Ребята, ищем по парку. Ищем по парку мои ленточки, моих змеек. Ну как так? Девчонки-то победили, а мальчишки? Мальчишкам тоже надо победить. Итак, все собираемся снова. Подождите. Мальчишки готовы? Не слышу, готовы? А девчонки готовы? Ну что ж, на старт. Внимание. Марш! Полна. Зовут меня Весна. Здравствуй, милая Весна. С любопытством я тебя ждала. Вижу, любят тебя люди здесь. Побывать на празднике
оказали честь. Ухожу я в горы, но дарю самоцветы, украшения тебе и лету. Спасибо, хозяйка, а от нас блинов румяных 1000 раз. Я вполне довольна вами, стали мы теперь друзьями. Праздник полюбился мне, и, конечно, детворе. А блины ваши румяны, идеальны, без изъяна, пышны, сладки и вкусны. Всех вас праздником весны! Не могу я так стоять, очень хочется плясать. Хозяйка, а предлагаю тебе мой любимый танец Прокопи. Поможете мне? Давай. Да, там все. Леш, подольше держи, она такая. Ничего, ничего, нормально все. Понеслось, давай. Не страшно, ничего. В снег. Можешь факелом ее воткнуть еще, Леш. Все. Стой. Ты как пожарник на пожаре. Какая черная стала. Нормально. Мы старались. Хотели сказать? Да, я понял. Ну скажи что-нибудь хорошее. Я знаю. Не поверю, что ты разлюбишь меня.
ты разлюбишь меня. Милая роза свидания, красная роза любви, желтая роза разлуки, все молода. Время наступит, полюбишь, будет уж поздно тогда.